Вітаю! Дніпропетровський мер Іван Куліченко відтепер ще й почесний художник. Саме таке звання присвоїла йому в пориві підлабузництва Дніпропетровська організація національної спілки художників. Що ж, подивимось на його творіння. Акцент тижня в ефірі 11-го каналу у студії Наталія Власова. В Киеве мэр певец, в Харькове звезда интернета, а наш как-то ничем не выделялся. И вот теперь неожиданно стал художником. Сегодня мы побываем на выставке картин, написанных Иваном Ивановичем в порыве энергосберегающего вдохновения. Жилой фонд готов к зиме почти на 100%, отрапортовали городские чиновники. О а мертвых или хорошо, или никак? судьба городской программы по энергосбережению. Черная дыра Днепропетровска. Титульный лист на капитальный ремонт. Оставайтесь с нами. Расставим вместе акценты недели. Депутаты горсовета отстранили руководителя коммунального предприятия Жилсервис-3 Клавдию Крищук от выполнения обязанностей на время проверки. Состояние дел в ЖЭКе, которое обслуживает Днепропетровские общежития, будет анализировать специальная комиссия. Напомним, против Клавдии Крещук выступили около 15 тысяч жителей общежитий. Люди обвиняют ее в непрозрачных схемах поселения, многодневных отключениях электричества и других нарушениях их прав. Очень много пакет документов. Я вам оставляю. Это люди все собрали. Там еще очень много дел. Я не знаю, почему и как. Я думаю, вам всем это надоело. Это уже звучит больше, наверное, полгода, я не знаю. Думайте, сколько еще можно, думайте. Я вижу эти нечеловеческие условия, в которых люди вынуждены проживать. Зачастую это и отсутствие воды, и недельные отключения электричества. И мы не говорим о тех в общем, условиях, которые, в которых вообще сегодня находятся эти здания, и в которых э, содержатся люди сегодня там. Мы однозначно будем продолжать отстаивать интересы людей. Поскольку, в общем-то, и коммунальные предприятия, и городские власти, они находятся на своих рабочих местах для того, чтобы развивать наш город, для того, чтобы создавать нормальные условия для жизни людей. И мы будем отстаивать, и мы людей не оставим в их беде. А вот деятельность другого коммунального руководителя, до сих пор исполняющего обязанности начальника управления жилищного хозяйства Владислава Грицая, депутаты, похоже, из виду упустили. Жилой фонд Днепропетровска на 96% готов к отопительному сезону. Системы продуты, дымовые каналы прочищены, чердаки, крыши и подъезды утеплены, отрапортовал Владислав Грицай. Может, Владислав Викторович рассказывает о каком-то другом городе? О том, как бюджетные деньги вылетают в титульную трубу, сюжет Евгении Матаревской. На капитальный ремонт многоквартирных домов в этом году депутаты Днепропетровского горсовета выделили 18 миллионов гривен. По данным городского управления жилищного хозяйства, из них освоено пока 8. В список счастливчиков попал и дом номер 20 по улице Фабрично-Заводской то многие люди обзавидуются. На последние два года на этот дом было потрачено более миллиона средств. Лично для нашего подъезда было куплено 4 крана, которые спускают воздух. Но ну, это гривен 100, не больше. Все, больше на наш подъезд ничего не было выделено. Крышу значит, жильцы заделывают за свой счет, стены текущие жильцы заделывают за свой счет, электрический кабель, который мы поменяли от 9 этажа до входа в дом, жильцы поменяли за свой счет. Ну, то есть ЖЭК нам не предоставляет никаких услуг. Ну вот у нас в доме 8 подъездов. Из них в четвертый и пятый над ними крышу сделали почему-то. Миллион гривен – это 70 тысяч квадратных метров рубероида. При средней стоимости 7 гривен за квадрат. Плюс 33 километра металлопластиковых труб. Средняя цена – 15 гривен за погонный метр. Таким количеством рубероида можно обмотать здание с ног до головы, а трубы поменять во всех домах на улице. Как сильный ливень, Протекает до седьмого, шестого этажа. Всем достается. За свой счет покрыл крышу, год пробивал вот это, чтобы вернуть хотя бы какие-то средства за материалы. Уже ремонт пошел за мой счет. Что такое тепло в квартирах, жители дома Счастливчика не знают. Почему батареи холодные, становится понятно, как только спускаешься в подвал. Здесь под водой находится отопительная рамка, из которой тепло распределяется по этажам. Однако горячая вода, которую теплотранс подает по трубам, в подвале моментально охлаждается. В квартиру она поступает уже холодной. На что были потрачены деньги на самом деле, ответа у чиновников нет. Как нет для журналистов и самого начальника ЖЭКа номер три. Валентина Куценко занята важным государственным делом. Завтра приезжает премьер-министр, и поэтому Тимошенко, поэтому они все там на красной линии. Миллион гривен, словно корова, языком слезнула. Проконтролировать денежные потоки коммунальщиков депутаты не могут. Их полномочия только выявлять проблемные объекты и выделять на них деньги. Качество же выполненных работ проверяют те, кто ремонтировал. Если дом находится на балансе ЖЭКа, то подписывает подрядчик, подписывается куратором от горжил управления, подписывается начальником отдела технадзора, который также от горжил управления, и либо подписывается начальником ЖЭКа или же главным инженером ЖЭКа, подписывает еще начальник КПЖРФ района. В этом году в титунный лист внесли всего 129 домов. На самом деле зданий, которые требуют капитального ремонта, в Днепропетровске намного больше. На всех, говорит Владислав Грицай, денег не напасешься. И добавляет. Здесь как повезет. Те объекты, которые попали, это те, значит, скажем так, более активные депутаты, которые ну, сумели пролоббировать интересы ну, своего округа, своего дома. Те, которые не, не пролоббировали, наверное, они не попали. Дом номер 69 по улице Короны ввели в эксплуатацию в 1964 году. Сейчас дом буквально трещит по швам. Наступление зимы жители ждут с ужасом. Само здание, начиная с парапетов, которые варятся, плюс крыша текут и плюс еще вот сточные трубы, которые также наносят разрушительные действия стенам. В подвале у нас постоянно подпочвенные воды. Никаких работ по подготовке к отопительному сезону в этом году не проводилось. Отговорка банальная. О проблеме знаем, но денег на ремонт нет. Почему не ведутся? Ведь у нас же график есть. У нас 109 домов. И нам нужно их вот, в течение четырех месяцев, все эти дома, как бы говорится, сделать. Поэтому очень много домов, и мы просто не успеваем. Вы можете гарантировать, что у них будет тепло? Конечно. Без отопления жильцы «Короны-69» зимуют уже 8 лет. Температура в квартирах, рассказывает Татьяна Сорсова, не превышает 14 градусов. Делать перерасчет теплосети отказываются. Мол, тепло они подают, а то, что оно не доходит из огнилых труб и затопленных подвалов – вина ЖЭКа. Живу в трехкомнатной квартире. У меня вот с октября месяца начинается, у меня работают 4 обогревателя и комфорт, 4 комфортные печки. Потому что градусы от 8 до 12, выше не бывает. И, естественно, обогреватели накручу, у тебя зимний сезон, плачу 250-300 рублей за сутки. Давайте сравним дом, на который был выделен миллион, и дом, на который не выделили ни копейки. Разницы нет. Так зачем платить больше? Куда ушли деньги? Евгения Матаревская, Николай Портаненко, Александр Ленкевич, студия Акцент Медиа.